Вот ты такая смешная. Ой, может, птичка-секретарь. Это птица-секретарь. Папа ее позвал, и она пришла. Похоже, папа умеет говорить с птицами. Папа, как ты ее позвал еще раз? И она пришла из того конца к нам показаться. Какая она птичка-секретарь. Она поняла, что ты ее ничем не накормишь, что она ошиблась. Чего? Придавила кого-то ногой. Видно. Такая говорит, так, кого же я придавила на этот раз? Угу, никого. Ну все, в дерево спрятался.